Словно и не был болен. Твоя девушка сдержала слово. Что за бред, Али? Она фаворитка султана. Дорогу! Султан Ахмед Хан Хазрет Лили! Я вижу священную искру в ваших глазах. Чувствую силу ваших рук. Солдаты, храбрецы вы мои! Аллах да пребудет с вами! И вы справитесь с разбойниками Джаляли, которые мучают народ и грабят Анатолию! Долгих лет султана Ахмеду! Да коснется его сабля небес! Долгих лет султана Ахмеду! Да коснется его сабля небес! Долгих лет султана Ахмеду! Повелитель! Зульфикар Ага? Повелитель, их целью был поход на столицу. Но когда пришла вещь, что вы поправились, они свернули свои палатки и бежали. Есть еще кое-что. И это весьма серьезно. В их руках сейчас ваша фаворитка, Раша Хатун. О чем ты, Зульфикар Ага? Не может быть. Мне сказали, ее убили. Нет. Я видел ее своими глазами. Она жива. К тому же беременна. А где они сейчас? Куда они пошли? Я подслушал их разговор. Разбойник по имени Карасаид собирался вести эту наложницу в Хамид, мой повелитель. Охраны у нее мало. Приказывайте, мы поедем и перекроем им путь. Немедленно собирайтесь, я лично отрежу им головы. Повелитель, надо пойти во дворец и объявить об этом. Не нужно на Сухпаша, мы потом пошлем весть. Искандер, ты тоже едешь с нами? Это честь для меня, повелитель. Джаляли сейчас продвигается к Хамиду, и мы можем... Повелитель. Да, Зульфикар. Пришло время отправляться в путь. Можем перерезать путь разбойникам в проливе Гюлек. Собирайтесь, мы сейчас же выезжаем. Повелитель, простите меня, но когда мы нападем на этих разбойников, вам не нужно там быть. Вам лучше быть в безопасном месте. Как мы сможем уберечь вас в такой драке? Вы не беспокойтесь, Паша. Я лично отвечаю за жизнь повелителя. Ты слышал, Насух? Не волнуйся за меня. Знай свое место. Когда говорю я, ты лучше помалкивай. А тебе помолчать, когда говорит повелитель, Паша. Что ты наделал, Искандер? Девушка огорчится, узнав, что ты сжег ее ленту. Повелитель, но я... Ну, скажи-ка мне, кто она? Видимо, сильно в душу запала. Я... Не знаю, повелитель. Просто одна девушка. Я ее встретил на улице. И потом никогда больше не видел. Собирайся-ка.